Знаете ли вы, что продолжительный кашель – это не обязательно бронхит? Возможно, вы слышали о болезни, которая называется коклюш. Мы расскажем вам о разнице между симптомами этих двух болезней, а также о том, насколько опасным может быть коклюш. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы быть в курсе всех новостей о вопросах медицины. Сегодня мы ответим на такие вопросы. Как отличить бронхит от коклюша? Правда, что бронхит может возникнуть только на фоне инфекции, или если человек много курит? Кто подвержен риску коклюша и бронхита? Но сначала немного статистики. В довакцинную эпоху коклюш был одной из самых частых причин детской смерти. Даже теперь, когда вакцинация проводится повсеместно уже более 50 лет, болезнь уносит жизни порядка 60 тысяч детей ежегодно. Итак, сейчас мы ответим на те вопросы, которые прозвучали в самом начале выпуска. Как отличить бронхит от коклюша? В первую неделю заболевания симптомы бронхита и коклюша идентичны. Повышение температуры до 38 градусов, насморк, вялость и слабость, боль в горле, кашель. Но стоит отметить, что палочка коклюша делает кашель приступообразным, и если при бронхите остановить кашель можно при помощи спреев или других препаратов, то при этом недуге невозможно повлиять на человека, чтобы он перестал кашлять. Уже на 10-й день коклюша у больного появляются реальные приступы кашля, сопровождающиеся покраснением лица, отхождением вязкой мокроты и кровоизлиянием склер глаз. К сожалению, кашель при коклюше может завершиться неожиданно и печально, летальным исходом, причиной которому послужит удушье во время приступа. В связи с этим врачи рекомендуют не оставлять в одиночестве больного коклюшем, так как ему может понадобиться незамедлительная помощь. Лечится коклюш около 3 месяцев и с обязательным приемом антибиотиков. Причины бронхита могут быть связаны не только с инфекцией, но и с длительным раздражением бронхов различными вредными факторами. К вредным раздражающим факторам относятся не только курение, но и вдыхание воздуха, загрязненного пылью, дымом, угарным газом или другими химическими соединениями. К профессиональным бронхитам часто относится и аллергический бронхит, если он имеет токсикохимическую природу, когда человек систематически вдыхает воздух, загрязненный производственными химическими веществами. Аллергический бронхит может развиться на фоне других аллергических заболеваний и далее рецидивирует вместе с ними. Кто подвержен риску коклюша и бронхита? Бронхитом может заболеть каждый, вне зависимости от возраста. Бронхит не является таким серьезным заболеванием, как коклюш, поэтому от него не делают прививок. Любое респираторное заболевание может перерасти в нечто большее. Например, бронхит, если не осуществлялось надлежащее лечение первоначального недуга. Коклюшем чаще болеют дети и те взрослые, которые в детстве не были привиты против коклюшной палочки. К слову, привитый человек тоже может заболеть коклюшем, но у него будут ослаблены симптомы, и выздоровление наступит раньше. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик и будьте здоровы!